Вечер, тоже ветер сильный. Сивый и красный. Сивый с кучерявым хвостом. И красный. Ну, на срыв хотят, ребята, на срыв. На срыв хотят. Надо чуть-чуть их расшевелить. А то такие, что на срыв. С кучерявым хвостом, на срыв, текать. Красные. Уля. Да мое барняча. Молодое. Голубочка. Голубочка молодая. Уля. Голубочка молодая моя. Давайте, волки. О! Вот так их волков. Вот так их. Уля. Вот это горобчина белокрылая верхняя. Вот это. Уля. Вот это белесая горобчина, вот она. Еще боятся. Уля. Вот это она, горобчина. Еще не поймет, куда садиться. Уля. Ладно, целый день сегодня их дергаю. Не все снимал там. Красный. Уля. Давайте. Боятся еще.
Мое текает тоже. Уля, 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 уля. Давайте, волки. Уже вечер. Уля, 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 уля. Все равно ветер не ослаб. Такой же порывистый. Говори. Да, смогу. Да, хорошо. В 9 мы чуть позже, ладно. Я потом позвоню тебе. Давай. Уля, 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 уля. Белые. Ну, ветер не ослаб, ребята. Ветер еще дергает. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Ну ничего, сегодня же кто и отрывались, набрасывали, ветром таскало, пришли. Вроде все дома, и Красный пришел, там утром я гонял. Красный вернулся. Я уехал домой, приехал он здесь, голуби закрытые были, он сидел возле вольера, Красный. Уля, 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 уля. Уля, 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 уля. Это мое барняча. Уля, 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 уля. Короче, уже сдвиг есть, ребята, я вам скажу, есть сдвиг. Все увидите. Не спешите. Присматривайтесь, будем гонять, кому что понравится, потом будете говорить. Хороший был сегодня сильный ветерок такой, тягал их. Я не все снимал там. Это Красный. А он еще не поймет, куда ему слетать. Чи туда, чи сюда. Уля, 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 уля. Видно, вчера тоже паечку передал им, что не особо на слет. Не особо на слет. Уля, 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 уля. Там батарея же садится, не подзаряжал. Сильный был ветер, света нет у нас на данный момент. Уля, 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 уля. Вот это мое барняча. Раскрытый полностью голубь. А вот это весь сивый подперник в хвосте белой. Ломаный хвост, вот это сивый. Что подперник белый у него. Ломаный хвост. Уля, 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 уля. Хвосты дорастут. Будем гонять, смотреть. Сивый, сплошной.
кучерявым хвостом. Николашка. Николашка. Пошел на дом тоже, да? На дом. Вот сейчас уже 4:30, они боятся слетать. Сегодня, конечно, я их по ветру пошугал.